Здравствуйте, дорогие мальчики и девочки! Вы любите сказки? Я очень люблю. И даже их собираю. Все они хранятся вот в этих книжках в моей волшебной библиотеке. Зовут меня тетушка Нетали. А волшебная моя библиотека потому, что ночью, когда все спят, здесь собираются герои разных сказок и рассказывают друг другу свои истории. С некоторыми из них я вас сейчас познакомлю. Вот две подружки-хохотушки, кнопочка Ия и Ойя. Ойя любит рисовать, а Ия сочинять стихи, рифмовки и петь песенки. А это гномик Томми. Гномик слушает истории и записывает их в книжечки. Это он следит за тем, чтобы в волшебной библиотеке все книжки стояли по порядку. А это дракоша Дайми. Дайми – это наш дракоша. Он веселый и хороший. Hello, I'm Diney, Dragon Diney. Wave hello. Слышали, как он с вами поздоровался? Забыла сказать, наш дракоша говорит на языке совсем не похожем на наш. И язык этот называется английским. Да? Вы тоже знаете уже много слов на английском? Ну, прекрасно. Тогда вы сможете понимать истории, которые Дайни будет рассказывать. Кнопочки уже научились понимать Дайми и даже говорить по-английски. I like drawing. Drawing is fun. I like rhymes. Томми сейчас решил записывать истории английскими буковками. Вот только быстренько их разучит и начнет записывать. Ну, а вы можете учить их вместе с Томми. Буковки знать очень полезно. Ими можно записать слова, предложения и даже целые истории. И буковки вы слышите в словах. Например, мое имя Natalie начинается с буковки Н. Захочу написать Natalie, начну с буковки Н. А Дайми с буковки Д. А Томми с буковки Т. А с какой буковки начинается твое имя?